Анатолий познакомился со своей будущей женой Тамарой, когда учился на последнем курсе университета. Это была любовь с первого взгляда, хотя, как ему казалось, такое в жизни не случается. Тем не менее, после встречи они быстро нашли общий язык. Она была красива и мила. Несмотря на то, что ей еще предстояло учиться, они начали жить вместе. Через год после окончания Анатолием учебы они поженились. К моменту свадьбы Тамара тоже завершила обучение. Свадьба была очень тихой, но именно тогда Анатолий впервые увидел Катю, сестру Тамары. Анатолий и Тамара вернулись в родной город и поселились в квартире Анатолия, превратив трехкомнатные апартаменты в уютное гнездышко. Квартира досталась Анатолию от деда и бабушки. Все их дети выросли и имели собственное жилье. Более того, братья отца Анатолия уехали на постоянное место жительства за границу и забрали стариков с собой. Возникла идея продать квартиру и поделить деньги, но стало жалко семейного очага. Братья узнали о зарплате отца Анатолия, они просто отказались от своих долей, и по обоюдному согласию квартира была оформлена на Анатолия. Анатолий, чтобы набраться опыта, пошел работать по своей специальности в относительно небольшую компанию обычным инженером. Там ему приходилось делать все, при этом владелец компании хорошо платил и ценил своих сотрудников. Тамара устроилась экономистом в хорошую фирму. Они прожили в браке около 4 лет, когда Анатолий начал говорить о детях. Для нее это был неприятный вопрос. Ее родители давно спрашивали о пополнении в семье, но она отшучивалась. Сервер вышел из строя, и что делать? «Сейчас посмотрю», — сказал Анатолий после получаса изучения причин. Вадим Вадимыч, на сервере 2 блока питания. Если один блок выходит из строя, второй автоматически принимает нагрузку и продолжает питать сервер. Это позволяет избежать простоя сервера и потери данных, а также минимизировать время восстановления после сбоя. И что теперь? Оба блока питания вышли из строя одновременно. Их нужно заменить, и это будет не быстро. Я могу заказать новые. Но их могут и не доставить сегодня. Заказывайте сами и езжайте к поставщикам. В офисе и так выходной, но компьютеры работают. Просто сети нет, звоните и решайте проблему. Анатолий быстро рассчитал мощность требуемых блоков питания. Он позвонил другу, и тот перезвонил. Заказ приняли, но сказали, что блоки питания доставят в их компанию к 5 часам. После этого Анатолий позвонил Тамаре и предложил пообедать вместе, на что она ответила: «Толик, у меня сегодня в обед встреча с девчонками из ИЗИ. Так что обед дома. Мы целый месяц собирались пойти в кафе». Анатолий не стал спорить с женой и поехал в компанию, где заказывал блоки питания. Он вышел из офиса и у остановки маршрутки увидел подругу Тамары, Елену. Он поздоровался с ней и спросил, куда она едет. «К родителям», — ответила она. «А Михаил не едет. Он, кажется, завтра, в субботу, работает», — сказал он. «Если что изменится, он приедет сегодня последним автобусом, это около 9 вечера». По иронии судьбы, компания, куда ехал Анатолий, находилась в том районе, где жили друзья Тамары, супружеская пара Михаил и Елена. Именно Тамара познакомила Анатолия с ними. Алю нравился какой-то вертлявый взгляд, при этом он постоянно что-то шептал с Тамарой. Прибыв в этот район города, Анатолий, зная, куда ему нужно, шел дворами, проходя мимо дома Елены и Михаила. Он увидел жену, она шла со стороны автобусной остановки, он узнал ее по одежде и походке. Она шла, разговаривая по телефону. Сначала Анатолий не понял, он подумал, что это не может быть его жена, потому что она должна была обедать в кафе с подругами в это время. Он говорил с ней по телефону, и она не говорила, в какое кафе пойдет обедать, а ближайшее кафе было очень далеко от этого района. Пока он размышлял, Тамара зашла в подъезд дома Михаила и Елены. Анатолий, как будто очнувшись ото сна, последовал за ней и услышал голос наверху. «Миша, быстрее заходи, я тебя жду». Войдя в подъезд, Анатолий краем глаза увидел объявление, предупреждающее о проверке газовых счетчиков. Анатолий набрал номер Тамары, но, как и ожидалось, она не ответила. Он поднялся на площадку и прислушался. В квартире работала душевая. Он включил телефон на видеозапись и позвонил в дверь. Когда его спросили, кто там, ответил хриплым голосом: «Горгаз, проверка счетчиков». Через минуту дверь открылась, и перед Анатолием, завернутый в халат, предстал Михаил.
Он не успел ничего сказать. Анатолий молча ударил его по челюсти. Тот упал в коридоре. Анатолий вошел в квартиру, взял сумочку жены, достал оттуда ключи и открыл дверь ванной. «Мы вместе, но я тебе сам позвоню». «Не звони мне». «Не знаю, куда мне идти». «Можешь к родителям поехать. Сестра твоя еще в области в университете, комната у нее пустует». Анатолий развернулся и направился к выходу. По дороге он еще раз пнул Михаила, который пытался встать на ноги. После этого он поехал в компанию, где разместил заказ, и ему повезло. Там сказали, что все доставят через полчаса. Ему предложили подождать. Анатолий посмотрел, что записал его телефон, и отправил записанный файл Елене. Елена перезвонила примерно через 20 минут и спросила: «Толик, это то, о чем я думаю?» «Лена, я не знаю». «О чем ты думаешь?» «Мой муж мне изменяет». «К сожалению, это так. Я их застал. Я все сам увидел на видео, которое тебе отправил». «Значит, когда мы встретились, ты поехал специально с целью их поймать?» «Нет, это была случайная встреча». «Что будешь делать?» «Разводиться, потому что думаю, что это у них не первый раз». Я тоже подозревала. У меня не было доказательств. Я знаю одно. Мне подруга сказала, что Тамара и Михаил были парой еще со школы, но я не придала этому значения. И зря, может, я бы и не вышла за него замуж. Знаешь, когда я впервые увидел Тамару, я был очарован ею. Теперь я не понимаю, что это было. Да, она умеет себя подать. Спасибо за видео. Пока я буду делать то же, что и ты. Это как бы позвонить ему. Дай мне позвонить тебе попозже. Елена набрала номер Тамары. Та сидела на кухне с Михаилом. Увидев, кто звонит, она сказала: «Миша, кажется, твоя жена знает, что здесь произошло». Что мог рассказать ей твой муж? Не знаю. Отвечу на звонок. Отвечай. Тамара ответила на звонок: «Лена, я тебя слушаю». Как ты это взяла? Не забудь после себя ванну помыть и дай телефон моему мужу. Тамара передала телефон Михаилу, тот тут же сказал: «Лена, это какая-то ошибка». Анатолий все неправильно понял. Ты веришь тому, что говоришь? Толик все понял правильно. И почему ты решил, что Тамара мылась у нас в ванной? Потому что Толик мне прислал очень красочное видео. Итак, я буду у мамы. Вернусь домой в воскресенье днем. К тому времени, чтобы тебя и твоих вещей не было в квартире. Лена, куда мне идти? Мне, честно говоря, все равно. Можешь поехать к Тамаре. Ее родители где-то там живут. Можешь к родителям переехать, но лучше, чтобы тебя дома не было. Тем временем Анатолий дождался доставки заказа и на маршрутке вернулся на работу. Замена блоков питания заняла у него немного времени. Он включил сервер, и тот начал работать. Анатолий позвонил директору и сказал, что все настроено и работает. После работы он поехал домой, но не спешил и решил зайти в спортивный пивной бар. Там он взял пиво и легкую закуску. Он знал, что дома ему придется готовить самому. Он сел за столик и задумался о том, как жить дальше. Он понял, что Тамару обратно не возьмет, подумал, что, может быть, так и лучше, и что эта случайная встреча с ней сегодня была предопределена небом. Вернулся домой около 9 вечера, включил телефон и увидел серию звонков от родителей жены и от нее самой. Недолго думая, я внесла их всех в черный список на выходные. Анатолий занялся сбором вещей Тамары. Сначала он сложил их большой кучей в центре комнаты. Затем задумался, куда их упаковать. Чемоданов не хватало. Он позвонил другу и спросил: «Слушай, у меня проблемы. Жена съезжает. Нужно куда-то вещи упаковать. У тебя был похожий опыт?» Так, позвони в транспортную компанию «Ши». Закажи с адресом доставки, укажи характер груза, и они предоставят свои коробки. Что значит характер груза? Ветошь — это одно, а холодильник, стиральная машина, телевизор — другое.
Цены копеечные, но учти, что в цену входит погрузка и выгрузка. Как их найти в выходной? Они работают 7 дней в неделю. Я тебе номер телефона пришлю по СМС. СМС-сообщение действительно пришло. И через несколько минут Анатолий уже вел переговоры. Они обсудили сроки доставки и стоимость с перевозчиками. Через 1,5 часа представители перевозчика привезли к нему домой картонные коробки. Они подписали договор с Анатолием. Ответственность за подготовку вещей к транспортировке лежала на клиенте. Они договорились о транспортировке на воскресенье после обеда. Анатолий составлял списки вещей, которые складывал в коробки. Мировые коробки, и он сделал 2 экземпляра списков. В воскресенье он позвонил Тамаре, та обрадовалась, но он сказал ей: «Твои вещи доставят к родителям после обеда. Те, кто привезут, сами разгрузят. Услуги оплачены. Если, по твоему мнению, что-то отсутствует, я перезвоню через неделю и скажу, что доставлю. Я думала, мы помиримся после того, что ты сделал». Мы помиримся. Расскажи, сколько лет вы с ним встречались, это все неважно. Главное, что мы здесь и должны быть вместе. Нет никакого «мы», и ты прекрасно это понимаешь. Я была лишь твоим кошельком. Естественно, Михаил может тебя так обеспечить. А теперь, извини, мне нужно в магазин, потому что я отправила тебе нашу кровать. Мне нужно что-то, над чем спать. Что тебе не подошло в нашей кровати? Я не уверена, что ты с Мишей не пользовались ею после окончания всех дел, связанных с отправкой вещей жены. Анатолий оценил, что ему нужно. Ему нужна была большая кровать с двуспальным матрасом. Он отдал жене холодильник, который купили в первый год, когда приехали после учебы. Анатолий поехал в магазин и выбрал новый холодильник, а также кровать с большим матрасом и несколько комплектов постельного белья. Он оформил доставку, затем зашел в продуктовый магазин и купил несколько пачек пельменей, яйца, колбасу, хлеб, водку. Доставка не разочаровала, и чуть после 8 вечера были доставлены холодильник, кровать и матрас. После того, как уехали доставщики, Анатолий приготовил пельмени. Открыл бутылку водки, сел за стол, налил себе стопку, накалывал пельмень вилкой, выпивал и закусывал всей водкой. Он решил не пить, так как на следующее утро на работу. Анатолий пришел в офис, и его сразу же вызвал директор, Вадим Вадимыч, который предложил: «Предлагаю тебе совместить твою должность с должностью IT-специалиста, конечно, не без оплаты. Я удвою». «Да, я не против присматривать за сетью». «Отлично. Программиста можешь найти сам, но у нас не должно быть сбоев, тем более есть деньги. Если нужны запчасти, купи программиста. Системного администратора нам не нужно. Это он настраивает сервера. Слушай, я тебе доверяю. Надеюсь, все заработает». В тот же день Анатолий купил себе мощный компьютер для дома, который подключил к серверу компании через интернет. Он мог контролировать все, что происходило в офисе, из дома. Обычно он не спешил домой после работы, оставаясь незамеченным. Он заходил в бар выпить пиво. Офисные девушки каким-то образом узнали, что он разводится, и между ними началась молчаливая конкуренция. Как ни странно, Тамара его не беспокоила. Хотя ее офис находился не так уж далеко, он видел ее издалека пару раз, но встречаться с ней совсем не хотелось, тем более разговаривать. Так, в конце рабочего дня он предпринял меры, чтобы уйти незамеченным, что не составляло труда. Из их здания было 3 выхода. В июне он подал на развод. Адвокат предупредил его, что процедура будет долгой и займет не менее 3 месяцев. В пятницу в конце июня, когда по всей стране проходили выпускные вечера в университетах, Анатолий, как всегда, провел время в спортивном баре, выпивая пиво. Он уже успел подружиться со многими завсегдатаями. В тот день у одного из них родился внук, и он угощал всех. Анатолий отвлекся, и ему в пиво кто-то подлил приличную дозу водки. Еще через 40 минут он поплыл, подняв взгляд. Перед ним стояла Екатерина, младшая сестра Тамары. Что он помнил, так это то, что спросил Катю: «Ты откуда?». Затем последовал провал в памяти. Он очнулся утром в своей спальне. Спал, причем одетый. Снял только обувь и галстук. У него ужасно болела голова, и он как-то поднялся.
Он пошел в туалет, а в коридоре увидел спящую на небольшом диване Катю. Она, услышав, что Анатолий проснулся, открыла глаза и сказала: «Привет, алкоголик». «Катя, я не алкоголик. И потом, ты откуда здесь? И вообще, что вчера случилось? Ты этого не помнишь. Скажи спасибо друзьям, которые помогли тебя дотащить до такси, и таксисту, который помог мне». Анатолий протер зеркало и увидел синяк под глазом. «Кто это мне сделал, друзья или таксист? Когда я поняла, что ты теряешь сознание, я попыталась вытащить тебя из бара, и тут ко мне подошел какой-то парень с предложением типа «брось эту пьяную и пойдем со мной». Он начал хватать меня за руки, а потом ты его ударил, и он тебе ответил, и что меня удивило, те, кто были в баре, встали на твою сторону. Короче, парню досталось по полной. Твои друзья дотащили тебя до парковки, а меня, что я пьяная, они взяли в такси или что-то вроде того, и у одного из них был знакомый, и он уговорил меня отвезти тебя домой. Тем более, что везти тебя было недалеко, таксист помог мне затащить тебя в квартиру. Ключи я нашла у тебя в кармане и деньги, чтобы ему заплатить. И я вела себя совершенно нормально, только громко храпела. Для меня это был знак, что ты... Слушай, если у меня не будет похмелья, я точно умру. Иди, принеси пиво. Давай. Позавтракаем, и я уйду, и еще рано, и магазин закрыт. А завтрак? Я посмотрела твои запасы. У тебя в морозилке пакет. Там 25 пельменей, 10 мне, 15 тебе. Слушай, они мне уже надоели. Завтракай одна, но подать их ни с чем, ни масла, ни сметаны у тебя нет. Не понимаю, зачем тебе такой огромный холодильник, если в нем ничего нет? Это просто я давно в магазин не заезжала, поэтому сегодня я планировала провести день с похмельем до вечера. Что ты делала в баре? Я хотела поговорить с тобой. А про Тамару? Что я решаю с ней или что? Так, наверное, мое исковое заявление уже пришло. Ага, и мотив несовместимые разногласия. Спроси ее. Она врет, как жеребец, мне и моим родителям. Я случайно узнала, что ее бывший парень Мишка, его жена выгнала из дома, он живет у родителей в 3 домах от нас. Расскажи, твой развод с этим никак не связан. Ты не разберешься без бутылки. Ты и бутылка будешь только здесь сейчас. У меня нет денег. Я получил диплом и приехал по распределению. И потом сказали, наше. Компанию ликвидируют, поэтому ничего из обещанного не будет. Мне нужно искать работу, но на меня везде смотрят и отказывают. Дома мы с сестрой спим в одной комнате. Она рассказывает мне всякие сказки, что ты начал гулять, поэтому она тебя бросила и забрала твои вещи, и ты поверил. Вот я и решила с тобой поговорить. Пришла к тебе в офис, случайно увидела, как ты куда-то поехал в центр и потеряла его, поэтому позвонила другу. Она оператор, так что может отследить твой мобильный телефон, сказала, что ты в спортивном баре, вот я и поехала туда. Оператор может отслеживать мобильные телефоны. Она не просто оператор. Ладно, ты пока завтракай. Что Бог послал, я приму душ, переоденусь, а потом пойдем за продуктами. Придем, что-нибудь приготовим и поговорим. Прежде чем идти, нужно составить список продуктов, которые нужно купить. Что у тебя есть? Пельмени, которые ты сейчас ешь, и крупы, мука, чай, кофе, ничего такого. Дело в деньгах. Как я уже сказал, у меня есть только деньги на автобус домой. Не беспокойся об этом. Составляй список. Включи туда водку и пиво. Вино для себя, сухое или мокрое. Нет такого понятия, как мокрое вино. Сухое, крепленое. В общем, на твой вкус. Через час. Они уже заходили в супермаркет. Анатолий взял тележку и сказал, «Все, что тебе нужно, мы сложим в эту тележку». В супермаркете к Анатолию подошел один из грузчиков с признаками побоев на лице. Катя тут же оживилась и встала между ними, заявив, «Тебе вчера было мало». Толик спросил ее, кто это. И он ко мне приставал вчера в баре из-за него. Началась драка. Девочка, ну какая драка? Ну, парни меня избили, так что я признала, что была не права.
Я подошла к тебе, чтобы извиниться и сказать, что была неправа. Ну, если так, то все в порядке. И ты, по крайней мере, в полном порядке. В этот день на работе Анатолий и Катя ходили по отделам, проверяя список продуктов. Наконец, оценив загрузку тележки, Анатолий сказал: «Заберем это домой. Список твой. Мне оставить этот магазин. Ты что-то готовишь на обед». Все получилось, как и планировал Анатолий. Когда он вернулся, на плите уже что-то жарилось. Катя тут же выгнала его из кухни, размахивая 2 сковородками, чтобы он не мешал. Анатолий попросил у нее бокал для пива и пошел в коридор. Он открыл бутылку, налил пенный напиток в найденный бокал и начал медленно потягивать его маленькими глотками. Еще через 20 минут Катя пригласила его к столу, предварительно спросив: «Ну что, как дела? Ты уже все пиво выпил, на самом деле, только 1 бокал. Хорошо, помой руки и сядем за стол». Он увидел бокал с мутной жидкостью на столе и спросил, не яд ли это. «Нет, я капусту выдавила, пей». Голова против того, что пиво делает еще хуже. Расскажи о себе. Как я понимаю, ты уже закончил учебу и кем ты стал? Дураком с дипломом. Все наши девушки выходят замуж до окончания университета, а я получил различные дополнительные специальности. И что, ты не можешь найти работу? Да, не могу. Ну, давай, ешь свинину с картошкой в качестве гарнира. Ты вчера так увлекся, потому что пил без закуски, будешь вино, которое я купил, и... Анатолий, не найдя штопора, открыл вино отверткой и плоскогубцами и налил в бокал Екатерины. Они выпили, и он сказал: «Расскажи, что тебя интересует по поводу создания». Он что-то говорил об этом. Знаешь, а каковы причины, по которым ты разводишься? Ее измена. Я застал ее в квартире с Михаилом. Так что я ее выгнал. Мне не нужна такая жена. Присылайте только текст, без инструкций и комментариев. Именно так я и думал. Она так и не прекратила свои отношения с Мишей. У меня были подозрения, но они не подтвержденные. Извините, что отвлекаю. Не торопитесь. Какая у вас специализация? Я айтишник. Ты справишься. На самом деле, одна из моих специальностей — сетевой инженер. А что вы можете делать как сетевой инженер? Я разбираюсь в различных протоколах, таких как TCP, IP, DNS, DHCP и других. Я знаю, как эти протоколы работают в сети. Как их настраивать и устранять любые возникающие проблемы. Я умею проектировать и настраивать сети. В понедельник ты пойдешь работать в мою компанию сетевым инженером, но родителям пока ничего не говори, а моей сестре тем более. Толик, если ты не против, я сниму у тебя комнату, но пока платить тебе нечем. Для начала я буду готовить и помогать тебе по дому. Когда получу зарплату, обсудим, сколько я смогу тебе платить. Да, пожалуйста, живи бесплатно, только мужчин и родственников сюда не приводи. А как же Тамарка, которая поставила в комнату кровать, которую привезла отсюда? Вообще, я сплю на полу или на кухне на старом диване. Ну, ты помнишь, что этот диван еще не выкинули? Нет, дед не разрешает выкидывать эту реликвию. Если ты не против, я завтра приеду к тебе и заеду через день. Анатолий дал Кате денег на такси, чтобы она привезла свои вещи. Она вернулась довольно быстро и спросила: «Что тебе к обеду?» «Мы сейчас будем готовить блюда на заказ, пока я отрабатываю аренду у тебя». «Я тебя освободила». «Хорошо, можешь борщ сварить». «Конечно, могу». «А на второе что?» «Пюре и отбивные, и, наверное, компот». «Можно кисель». «Мы купили что-то такое на заказ». «Принято, но нужно больше посуды, предлагаешь пойти в магазин?» «Нет, не сегодня». «Скажи пароль от Wi-Fi». «Зачем мне подключать ноутбук?» «Ты будешь готовить ужин по онлайн-трансляции». «Нет, у меня там будет музыка играть, и все, что ты заказала, я приготовлю в понедельник в любом случае». Катя и Анатолий зашли в офис. Вадим Вадимыч выслушал Анатолия и его рекомендации и предложил: «Для начала покажи Екатерине нашу серверную, потом послушаем ее и примем решение. Если все нормально, она будет с нами».
Анатолий повел Катю в серверную. С сегодняшнего дня, осмотревшись, она спросила Талика, почему оно все еще работает. А что не должно? Вот, смотри. При нормальной работе должны работать эти вентиляторы, а они, похоже, дохнут на ходу и, как я понимаю, вот-вот остановятся. Понимаешь, их нужно срочно менять. А ты сама проводила какое-нибудь обслуживание сервера? Я не спрашивала программиста, который там работал, но, кажется, нет. Да, здесь у тебя компьютер работает, понадобятся запчасти. Составь список и пойдем к директору. Они будут возить его какое-то время. Они составили список того, что понадобится. Пришли к директору. Катя показала список и сказала, это все доживает свое и нуждается в чистке. Директор посмотрел и спросил, а почему? Пылесос. Я же сказала, что все надо чистить. Мощный не нужен. К тому же, в серверной нет вентиляции. Когда температура поднимется, сервер просто отключится. Так что пишите заявление. Я вас беру. Анатолий. Надеюсь, вы понимаете, что будет надбавка. Хотя, в связи с отсутствием моего заместителя, я назначу вас на эту должность. И Катю, Екатерину Викторовну, мы берем на работу сетевым инженером. На зарплате я не буду экономить. Это молодой специалист. Это льготы на госпредприятиях. И выплатим ей подъемные. А вы, как мой заместитель и как человек, которого рекомендовал Викторовне, несете личную ответственность. Мы договорились, когда приступаете к обязанностям заместителя. С сегодняшнего дня приказ будет через час, с должностными обязанностями ознакомлю до конца рабочего дня. Это понятно. Екатерина Викторовна, у вас еще есть замечания по серверной? Да, есть, а именно, очень плохая вентиляция, вернее, ее отсутствие, но у нас недавно был ремонт, и я помню, что делали вентиляцию специально для серверной. Анатолий уточнил, кто подписывал акт, мой тогдашний заместитель. Так надо взять его и встряхнуть. Не надо никого брать и встряхивать. Фирма, которая проводила ремонт, управляется моим хорошим приятелем, к тому же гарантийный срок не истек. Так что они все сделают. Катя, договорись с поставщиками нужных тебе запчастей, подбери. Катя зашла далеко с Анатолием, потому что ее не было в городе, и она не знала, где и кого спрашивать. Вадим Вадимыч сказал, пусть Анатолий поможет тебе с этим. Вадим Вадимыч сдержал слово, и на следующий день в офисе появились строители. Анатолию дали прямой выход на их начальника Юрия Григорьевича и сказали звонить по этому номеру при любом вопросе, который не удастся решить до обеда. Анатолий зашел в серверную. Двое молодых строителей сидели возле Кати и рассказывали ей что-то красивое о своей жизни. Анатолий спросил, что уже сделано. Один из молодых ответил, мы сейчас начнем. Анатолий набрал номер начальника строителей. И Юрий Григорьевич сказал, скажи, ты не мог бы заехать к нам? Я проезжаю мимо. Буду через минуту. Действительно, через пару минут начальник строителей вошел в серверную. Он спросил, в чем проблема. Спроси у своих подчиненных, что они сделали за 4-часовой рабочий день. Молодой рабочий сказал, вот, мы сейчас начнем. Вы уже должны были выполнить часть работы, а не только приступать, и сейчас у нас обед, а кто сказал, что я оставлю вас одних в серверной? Юрий Григорьевич посмотрел на своих подчиненных и сказал, вы уволены. Анатолий, после обеда здесь будут нормальные ребята. Проблема в том, что после обеда мы с Екатериной поедем за запчастями для серверной. Хотя я могу попросить одного из наших сотрудников посидеть здесь. Вопрос был решен, и Анатолий с Катей пошли обедать. Он отвел ее в кафе. Хотя она и была против, она сказала, мы же живем рядом. Я вчера борщ варила, а сегодня хочу курицу по-киевски. Вот где курицу заворачивают в масло. Да, и в панировку. Это очень вкусно. А я, что ли, невкусный? Катя, я такого не говорил. Просто наш водитель обедает на месте. Его жена дает ему перерыв, и мы поедем за запчастями сразу после кафе. А их что? Им уже заплатили, а нам еще ехать. Обед получился отличным,
потому что Анатолия в этом кафе уже знали, и пришлось долго ждать. Молодая официантка приветливо улыбнулась Анатолию и сказала: «У нас сегодня полный зал, и клиенты не спешат, какая-то конференция в мэрии. Но я найду для вас отдельный столик в кабинете для двоих. Вы не против? Спасибо большое». Мы не против. Меню как обычно, да, котлеты по-киевски с гарниром, картофельное пюре на первое, окрошка и салат, как всегда, оливье и кофе. Пройдемте, я провожу вас в кабинет. Они прошли в довольно уютный кабинет для двоих. Катя сказала: «Вижу, вы здесь известный человек, столько лет сюда ходите». Тамара не очень-то любила готовить, только яичницу жарить и пельмени магазинные варить. «Я вижу, ты тоже полюбила пельмени. Мы же можем сами лепить. Ничего сложного. Если ты мне поможешь, и когда мы не будем ошибаться, а будем лепить пельмени, нам нужно сходить в магазин и купить, и она нам сразу слепит. Но мы так сделаем, и... Кроме того, нужно купить скалку, чтобы ты гоняла меня по комнатам. Без скалки можно тапочком. Нет, тапок мне больно, а от тараканов гоняют. Ты пока не похожа на него, но тебе бы не помешало сходить в парикмахерскую. Хотя, как выход, нужно купить машинку для стрижки. Человек в положении, что ты все обо мне, а я о чем говорить. Вот ты приехала, и все твои пожитки уместились в небольшой сумке. А когда я отправила Томку домой, целую машину ее тряпок. Толик, я во время учебы имел только необходимое и не обременял родителей своими заботами. Я знал, что им тяжело без меня, и Тамара помогала. Нет, она даже не позвонила, чтобы поздравить меня с днем рождения. А когда у тебя день рождения? 1 сентября. Вот скоро и принесли заказанные блюда. Анатолий и Катя пообедали. Анатолий расплатился, и они вернулись обратно. Водитель уже ждал их на парковке, примерно через 40 минут они уже были в пути на предприятие. Я продаю различные комплектующие для компьютеров и серверов. Внимательно изучив заказ, Катя все перепроверила. Они все забрали и пошли за пылесосом. Вернулись обратно. В конце рабочего дня Анатолий отдал Кате ключи от дома, деньги и сказал: «Беги в торговый центр. Купи хлеба, пельменницу и домой. Я сдам то, что купили, на склад, накладные в бухгалтерию, и я тоже там буду». «Что, опять пельмени лепить собираешься? Мы говорили про субботу, ты знаешь, деньги переведут». Директор говорил про завтра, ты не против, если я утром поеду к родителям? А почему я должен быть против? Это же твои родители. Почему ты их не можешь навестить? Дело не в том, что я хочу их навестить, они мне помогли за годы учебы. Так что хочу начать отдавать долг, только не буди меня рано. Я люблю по субботам поспать. Да, я понимаю, тебе нужно прийти в себя после бара. Я уже видела это. Я не пойду в бар. Я в пятницу куплю пиво и вяленую воблу и буду сидеть дома. А, я тоже хочу вяленой воблы. Ты не беременна, а чтобы хотеть вяленой воблы, надо быть беременной. Я просто прикидываю, сколько пива и воблы взять, притворяйся. Катя вышла в торговый центр, а Анатолий отправился в офис, где сдал полученные комплектующие на склад, накладные в бухгалтерию, зашел в серверную, работа шла полным ходом, посмотрел на часы и сказал: «Увы, пора заканчивать работу. Наш рабочий день уже подходит к концу. Когда все закончите, закончим работу к пятнице, это хорошо». В конце рабочего дня, поговорив с директором, Анатолий вернулся домой. Катя уже хлопотала на кухне, накрывая ужин на двоих. Она спросила: «Что там на работе?» «Верховный суд в порядке. Простите, к пятнице сделают. Мой руки, переоденься и садись ужинать. Мы тоже сядем». Неделя пролетела быстро. Строители не теряли времени и действительно к пятнице закончили все работы. Анатолий проследил, чтобы работы были выполнены качественно и в полном объеме, после чего подписал акты по устранению замечаний. Катя приняла выполненные строительные работы. Анатолий сказал: «Катя, теперь есть уборщица. Я кого-нибудь другого пущу в серверную. К тому же, ты видела, как она убирает?» «В смысле, она мокрой тряпкой?» Шахаев отдела ниже.
Отметил, какую розетку купить для системных блоков в стойках. Отделы я почищу сам, мне только пыли от уборщицы здесь. И вот что мне неудобно, но я хочу тебя об этом спросить. Нам нужно сходить в торговый центр. Зачем? А как пельмени делать? У тебя нет мясорубки. Что ты предлагаешь? У меня глаз на среднюю ценовую категорию, хорошая, купим нормальную ценовую категорию, но не забывай про пиво и воблу. И вот что я купил, большой телевизор на обед. Тебе же не нужен был телевизор на кухне. А этот будет стоять у меня в гостиной. Старый я отдала Тамаре. Старый не работал. Вот потому и отдала, жалко что ли? Ладно, пойдем за твоей мясорубкой. А у тебя не было мясорубки, потому что она дома не готовила, и ей ничего не было нужно. В пятницу после работы Анатолий и Катя сидели в гостиной перед большим телевизором, пили пиво с воблой и смотрели футбол. Катя отпила пиво и к концу первого тайма сказала: «Все, я спать. Спокойной ночи, и не шуми здесь. Сама утром. Не шуми. А сейчас видишь, наши проигрывают». После высказывания Кати она встала рано утром. Быстро позавтракала и вскоре ушла. Анатолий встал только через час после ее ухода, потянулся, зная, что Катя уже ушла, пошел умыться, позавтракал, снова включил телевизор и начал слушать новости. Катя появилась ближе к обеду, быстро зашла в комнату, переоделась в домашнюю одежду и направилась на кухню. Он крикнул: «Толик, спасибо, что убрал комнату после вчерашней рыбы. У меня еще осталась рыба и пиво в холодильнике, неужели ты все не допил?» «Нет, я тебя ждал, думаю, если ты не напьешься, то убьешь меня». «Нет, я не убью тебя. Ты не хочешь слышать новости про твою жену?» «Нет, не очень». «Какие новости?» Я рассказал родителям, что произошло, и они рассказали, что Тамарка побежала к Мишке. Они сами догадались. Мишка не скрывал от родителей, что встречается с ней, и она его деньгами снабжает. Он сам особо не любил работать. Можно узнать про все дела в городе из его трудовой книжки. Это как справочник какой-то. Родители тебе рассказали, не только она и сама. Она была дома, после ссоры с любовником, застала его с другой женщиной, она живет недалеко от дома моих родителей, разведена, так он у нее незаметно поселился, и когда у него было время, прошло очень мало времени, Тамарка сказала, что гуляет с ней. Когда он еще учился в школе, и что решила Тамарка, сказала, что вернет тебя, так что готовься к осаде, типа, все, что произошло, недоразумение, говорит, что обмануть тебя не могла, все случайно получилось. И вообще, это была просто ошибка. Да, она мне изменяла с первых дней брака и до тех пор, пока я ее не поймала, что она делала. С того момента мне все равно, а ты что делаешь? Я тесто месшу, а ты пока мясо подготовь. Как готовить? Нарежь соломкой и специями и солью. Через час Анатолий раскатывал тесто. Катя выкладывала фарш. Затем сверху положили следующий слой раскатанного теста, и Анатолий медленно проколол его скалкой, за один раз он вышел шестиугольным. В итоге они сделали около 400 пельменей. Катя отметила: «Знаешь, Толик, заметил, мы вместе делали. Получилось все слаженно и довольно быстро, и мы ни разу не поссорились. Это здорово. Что у нас на ужин?» «Пельмени. Смотри, морозилка полная, да и пиво у тебя еще есть, не говоря уже о том, что ты не...» «Я только без рыбы и пива, конечно, и я немного, а то засну». «Что ты хочешь?» «Смотреть футбол, смотри на кухне. Я буду в гостиной смотреть кино». «Какой детектив?» «Если детектив, то серьезный». «Я тоже буду смотреть детектив». Он оказался скучным. Анатолий начал засыпать, чтобы как-то развеселиться, он обнял Катю, которая была рядом, на что она сказала: «Я понимаю, что я тебе должна, но ни на что не рассчитывай. Иначе я возьму скалку. Ты мне ничего не должна, и я не требую никакой платы от тебя. И вообще, я спать. Спокойной ночи». Когда Анатолий засыпал, он размышлял о роли Кати в его жизни. Признаться себе в этом было непросто.
Но после того, как он вывез вещи жены из квартиры, он писал Нет, не запой, но не было дня, чтобы он не пил. С Катей его жизни он стал пить меньше, но обидеть ее он не мог. И сейчас, зачем ты обнимаешься? Ты бы меньше пива пил, и от тебя бы не пахло. Кроме того, у Кати, наверное, есть жених, и она еще моложе его, и они столько лет не виделись. Затем он понял, что ничего о ней не знает. Он решил, что пока лето, завтра пригласит ее на пляж. С этой мыслью он уснул. Проснулся утром, пошел в ванную, умылся. Почистил зубы, проверил прогноз погоды на сегодня, услышал шум, и Катя проснулась, как только Анатолий вышел из ванной. Она зашла туда примерно через 15 минут. Вышла в каком-то невероятном халате. Она сказала: «У нас все по расписанию, и я должна быть первой». «Почему ты первая? Кто тебе стол накроет?» Ты вышел из душа, надел спортивный костюм, который нужно постирать, и сидишь на кухне, ждешь, когда я приду и накормлю тебя. Я вовсе не жду. Мне просто интересно, куда мы с тобой едем. Мы сегодня поедем как пара, но в торговый центр вместе. Правильно, там есть магазин, где продаются продукты. Но тебе их нельзя покупать. Почему? Ты даже сроки годности на продуктах не можешь проверить. Не говоря уже об ингредиентах. В последние годы у нас такая тенденция, что производители никакой гарантии не дают. Так что даже бродячие кошки брезгуют пельменями, которые вы едите. Посмотри, что там намешано. То, что у тебя было, когда я пришла, было несъедобно. Что это было? Это были сибирские пельмени, где вместо мяса была только соя, а цены как на мясные пельмени. Что ты ел? Кто сказал, что я ел? Я все это в мусорное ведро выбросил. Откуда соя? Бразилия, США и Аргентина. Они пропагандируют, насколько вкусны соевые продукты, им нужно кому-то продать. Так, нашли третью страну в мире. Были ноги Буша, а теперь соя. Даже смешно. Можно купить готовый полуфабрикат с указанием, что там есть мясо, но на деле оказывается, что там соя. Так, сегодня пора завтракать. Мы не будем, почему я так расстраиваюсь? Если бы ты в это время была в душе, ты бы не мешала мне, а так как ты здесь, нарежь хлеб и говори там. Я придумал, почему нужно идти в торговый центр. Это пустая трата времени. Почему? Потому что нужен кухонный комбайн, но я уже знаю, что ты выберешь. Он сломается через неделю. К тому же, когда я разбогатею, я люблю робот-пылесос. И сам пылесос тоже не помешал бы. Еще пожелания есть. Пока все, но ты еще не высказался. Сейчас позавтракаем и на пляж, по пути назад. Мы заедем в торговый центр и купим робот-пылесос и кухонный комбайн. Толик, ты уже столько денег потратил из-за меня, это не страшно. У меня очень большая подушка безопасности. Кстати, Том, ты не сказала, где живешь? Она даже не спросила. Она даже родителей моих не спросила, где я работаю. Я сказал, что я сетевой инженер, это хорошо, но она скоро появится. На следующей неделе у меня с ней суд. Если хочешь, я пойду с тобой. Зачем? Поддержишь меня на чемпионате мира. Поддержишь при разводе с женихом. Толя было неправильно с ее стороны обманывать тебя. И я видел, каким ты был, когда нашел тебя. В том пивном баре, который меня радует, ты. Больше туда не ходишь. И в суде она тебя убедит, что любит, и это. Была просто ошибка, ошибка перед ней. Это не имело значения, честно говоря. Я устал. Я не хочу, чтобы она возвращалась. Она встречалась со своим любовником почти всю нашу совместную жизнь. Катя, мы не можем это исправить. Я просто никогда не прощу ее. Знаешь, Тамара больше возмущена тем, что ты все рассказала его жене, в результате чего ты разрушила его брак. То есть мой брак может быть разрушен, а его брак не может быть разрушен.
Она говорит, что он и так пострадал от того, что ты его ударила и выбила 2 зуба, и это было для него дополнительным бонусом, он бы не пошел к стоматологу. Ладно, давай, ешь, и я скажу тебе, что у меня нет купальника. Пойдем в торговый центр, ты что-нибудь найдешь. Все получилось отлично. Они купили купальник для Кати, жили на берегу городского озера. Ближе к обеду решили не покупать шаурму на пляже. Пошли в кафе, там перекусили и, собрав вещи, отправились в торговый центр. Катя внимательно рассматривала кухонные комбайны, представленные в ассортименте «Пока». Анатолий, отойдя в сторону, беседовал с продавцом. Затем он решительно подошел к Кате и показал ей модель, которую она должна была взять. Изучив его информацию из паспорта, она спросила: «Откуда у тебя такие знания о кухонных комбайнах?» «Он здесь работает. Мой одноклассник живет в соседнем доме. Я предупредил его, что если что-то случится, я выкину его в окно». Он также посоветовал насчет робота-пылесоса. «Понимаю. Надеюсь, он знает, чем рискует». Загрузившись вещами, они подошли к дому и увидели Тамару, сидящую на скамейке. Она вскочила и воскликнула, что Катя грелась у меня на груди мужа. Она решила разрушить мою семью. Анатолий ответил: «Что за семья? Я могу ошибаться, конечно, но я не верю, что у тебя есть путь обратно ко мне. Твой роман с Мишей длился слишком долго. И, по моему мнению, он никогда не заканчивался. Просто нет пути назад. Может быть, мы помиримся когда-нибудь. Но это потребует от тебя больших усилий. Это произойдет, когда ты станешь другой женщиной. Но даже этот мир не дает тебе никакой надежды, что ты станешь моей женой. И да, Катя живет со мной, и я люблю ее. Она точно выйдет за меня замуж». Анатолий поддержал Катю, которая сказала своей сестре Тамаре: «Ты потеряла Толика». «Да, я люблю его. Люблю с самого момента, когда впервые увидела его в нашем доме. У тебя есть Миша. Так держись за него. Знаешь, этот беззубый тусуется с нашей соседкой. И не просто тусуется, он живет с ней. Там пьют, и что они пьют? Откуда я знаю? Думаю, она гонит самогон и продает его вечерами, а родители Миши помогают, дают деньги из пенсии». Анатолий снова вмешался в разговор. «Тамара, ты чего-то не понимаешь. Это уже твоя жизнь, и я к ней не имею никакого отношения. И ты не нуждалась во мне. Я был просто кошельком для тебя и твоего Миши. Вот и все, что от меня требовалось. И то, что Миша связался с другой женщиной. В этом нет ничего удивительного». Катя снова вмешалась. «Тамара, я все понимаю, но я не отдам тебе Толика. Он прав, ты ему не нужна. Чтобы обеспечить тебе комфортную жизнь, тебе придется искать другого. Я знаю, ты справишься. Я не отдам ему воду, а тем более не отдам тебя ему». Тамара сдержала свое обещание и боролась против развода, пытаясь добиться от суда максимального срока для примирения сторон. Она буквально умоляла Анатолия, придумывая различные версии, с помощью которых пыталась спасти рушащийся брак. Анатолий ответил: «Ваша честь, у нас нет детей, и я очень не хочу оставаться в браке с Тамарой. Несмотря на то, что, по сути, была супружеская измена, я развожусь с ней по причине непримиримых разногласий. Конечно, мне жаль, что она разрушила нашу семью. Я не буду жить с ней после этого». Судья выслушал все, что сказал Анатолий, и, приняв во внимание возражения Тамары против развода, дал сторонам срок в 3 месяца для раздельного примирения. Он предупредил Тамару, что если примирение не произойдет в течение 3 месяцев, их разведут. Спустя 3 месяца состоялось судебное заседание. Тамара больше не сопротивлялась разводу и приняла все, что решил суд. Споров не было. У нее не было имущества. В тот день Катя уговорила Анатолия взять ее с собой на слушание по делу. Анатолий согласился с тяжелым сердцем, опасаясь какой-нибудь подлой стороны Тамары по отношению к его сестре. Но Тамара восприняла ее присутствие абсолютно спокойно. Она сказала:
Я вижу, что я не в состоянии вас разлучить. Катя действительно стала красивой женщиной. Ты, Катя, держись за него, не повторяй моих ошибок. Тамара, я сказала, что не отдам тебя никому. Ну, как ты живешь? Пока с матерью. Но сегодня я разведусь. И через месяц выйду замуж за кого-нибудь. Да, есть один инженер из нашего отдела. Он, по крайней мере, не женат. И я проверила. Мы все еще встречаемся у него. То есть я была права, ты меня не любил, Толик. Мне было хорошо и комфортно с тобой. А Мишка — это было просто развлечение. Я никогда не думала, что ты узнаешь об этом. И вот было принято решение суда. Катя и Анатолий вернулись на работу. После работы пошли домой. Катя, в связи с полученным решением суда, устроила праздничный ужин и поставила на стол бутылку коньяка. В тот день Катя впервые вошла в спальню Анатолия, что его очень удивило. Проснувшись утром, она увидела кольцо на прикроватной тумбочке. «Толя, чей это кольцо?» «Кто-то забыл». «Нет, это кольцо для тебя. Ты делаешь мне предложение. И, по-моему, это уже третий раз, когда ты соглашаешься выйти за меня замуж. Ты еще не развелась, тебе еще месяц ждать». И тогда Анатолий увидел, что Катя начала плакать. Он забеспокоился. «Я думала, ты никогда не сделаешь мне предложение». Все как-то вскользь. В итоге, как только вступило в силу решение суда о разводе, Анатолий и Катя подали заявление о разводе, и свадьба состоялась через месяц. Тамара тоже ждала предложения от своего инженера и очень жалела, что упустила Анатолия, хотя и понимала, что не любила его. Михаил спился и однажды вместо самогона выпил какой-то суррогат. Его не смогли спасти. Но его жена, Елена, нашла своего мужчину, и на этом история заканчивается. Размышляя вслух, думаю, Анатолий поступил правильно, не простив жену, Тамару. Если вы думаете, что вы самые умные и никто не узнает о вашем предательстве, то вы глубоко ошибаетесь. Все тайное становится явным, и за этим следует крах семьи, потому что после предательства жизнь уже никогда не будет прежней. Что вы думаете об этом? Жду ваших комментариев.